Я не детка. Ты кто нахрен такой? Чего? Ты в рубашке под душем стоишь и меня спрашиваешь, я чего? Это ты чего? Здесь занято? Вижу. Так свали отсюда. Дай помыться. Может, Что может? ты решил Что решил? сюда заглянуть? Горячо ли здесь? Вижу, что не горячо. Стоишь в рубашке, мерзнешь, наверное. А ты, кстати, Что, кстати? вкусно пахнешь. Это потому, что у меня классный гель, да. Так, не заговаривай мне зубы. Слушай, Внемлю. может, Что может? это был повод, Какой повод? чтобы Чтобы что? зайти ко мне поближе? Так, малой, у тебя шикарная бобровая шапка, да, но ты не в моем вкусе. Ну так что, Что? будем проверять сейчас? Твою домашку? Сам проверяй. Что это тебя так привлекло? Возможность помыться меня привлекла. Вода? Вода. Или Или? кто-то в ней? Ну или кто-то в ней. Например, возможность утонуть в ней и не видеть этот кринж. Ладно, можешь взять мою футболку? Я правильно понимаю? Ты пришел в душ в футболке, переоделся в рубашку и пошел мыться? Заходи ко мне. Слушай, не смотри на меня так, а? Не смотреть? Ладно. Гель свой найти не могу. Стоит в рубашке, под душем. Тоже мне Ипполит устроил тут иронию судьбы или с легким паром. Ладно, пойду я.